боксом, а бокс воспитывает человека. человеке. Ну, я думаю, и лидера, и сильного человека. Если бы он не был сильным, он не занимал бы первые места, не становился чемпионом. Мы в нем видели того человека, который действительно и нам поможет, и мы можем подойти к нему со своими проблемами. И он услышит и все поймет. Он сам по себе был очень сильной личностью. И по тем моментам еще до войны, когда я его знал. Когда он допустим, возникала да, какая-то ситуация, какой-то вопрос, он очень быстро хотел его решить. Это человек, который в те времена, когда там ни света, ни воды, ни газа, ходил выложенный, всегда в чистой одежде, наглаженные брюки, начищенные туфли, ботинки. Это идеал офицера. Мы до последнего момента были с ним вместе. Мы готовы сегодня обеспечить вам полную безопасность. По вашему желанию мы готовы предоставить вам для обеспечения охраны порядка сотрудников милиции. Захват областной Донецкой прокуратуры, где Илья Георгиевич был старшим э, тех сил, которые несли там службу по охране. И стояли в оцеплении э, и охраняли это здание. До тех пор, пока ну, силы там, скажем так, были не совсем равные, когда э, протестующая толпа практически смяла э, впереди сначала там женщины, без, без, Безоружное. А потом уже там, боевой кулак, молодежь, спортсмены, противос, ну, противостояние уже переросло, можно сказать, в драку с сотрудниками правоохранительных органов. Его вот одного из первых как бы сбили, сбили с ног, начали избивать, пока ну, не отбили его. получил серьезную травму и довольно-таки длительное время находился на больничном. И тогда я узнал, что он был откомандирован в город Дебальцево. С Евгением Георгиевичем я познакомился в 2014 году непосредственно в самом городском отделении, на тот момент еще милиции. Евгений Юрьевич был туда, нам, прислан туда руководителем областной милиции для возрождения подразделения милиции. На тот период фактически милиции там не существовало. Там было сброшенное здание, окна, двери были открыты. Сотрудников, которые несли бы хотя бы как-то в каком-то порядке службу, просто там не находилось. И вот в тот момент как раз туда приехал Юханов Евгений Георгиевич. Никто не понимал, что происходит. Вроде бы тихо, мирно. Слышали за Славянск, что бои, обстрелы, но на самом деле никто этого не понимал, пока не ощутил на себе, что это жить в подвалах, пекать от разных звуков. Приходили в город дел люди в камуфлированной одежде. <звы> Требовали, чтобы мы склоняли нас, чтобы мы перешли на сторону так званой ДНР. В протяжении более двух месяцев после освобождения фактически руководителей милиции в Дебальцево не было. Я неоднократно обращался к руководителям местной областной милиции. Я на тот момент был заместитель начальника департамента уголовного розыска МВД Украины с просьбой назначить туда хотя бы временно руководителя, который смог бы организовать там работу. И вот после таких многочисленных просьб, наконец-то прибыл руководителем непосредственно Юханов Евгений Георгиевич. И вот это и было наши первые дни нашего знакомства. Когда пришел Юханов Евгений Георгиевич, мы сразу почувствовали, что есть рука руководителя. Он давал нам четкие приказы, потому что до этого не было никаких не приказов там противостоять кому-то или что-то делать начали это налаживать контакт с жителями города Дебальцево потому что большинство граждан на тот момент было на стороне ДНР сходы граждан проводили где он доводил гражданам что территория Украины не может быть разделена на ДНР ЛНР что все равно мы есть одна Украина это, наверное, один из первых руководителей Донецкой милиции, который приехал в самую горячую точку на тот период на территории Донецкой области. До его приезда туда ни один руководитель ни одного подразделения Донецкой областной милиции туда непосредственно в город Дебальцево не приезжал. И фактически там те сотрудники милиции, которые находились, они находились брошенными, разобщенными и не имели ни с при собой никаких задач, не знали ни в каком направлении двигаться, ни какой работой заниматься. И вот приезд в город Дебальцево, непосредственно исполняющий обязанности начальника Юханова, это период возрождения милиции Дебальцева. Ездили по дворам, возможно, кто-то мог погибнуть, кто-то получил ранение. В любое время мы были готовы по указанию Евгения Георгиевича подняться и помочь гражданам. Погибали целые семьи, и дети, и взрослые. После обстрела женщина очень сильно пострадала вместе с дочкой. Были они эвакуированы в больницу, а мужчина со своим 11-летним сыном погибли прямо на месте. Мы зашли в один из обстрелянных домов у города Дебальцево, где увидели молодого человека с отрубленной головой, как будто осколком отрубила, так как будто мечом. Евгений Георгиевич он показывал своей силой, своим сильным характером, силой духа о том, что он никогда в жизни, вот, ну не знаю, как, за период времени проведения его дебальца, он никогда в жизни не повысил на кого голос все уже понимали с полуслова, он был такой сильный эмоциональный человек, что вызывал к себе, говорил, ребята, надо поехать, там нам вызов был, труп, надо поехать забрать женщину. Ребята говорили, мы извиняемся, Евгений Георгиевич, ну это, это все, это уже вот за забором, уже вражеская территория. И он говорил, что ребята, надо, просто надо. Он поддерживал и Ребята ехали, рискуя своей жизнью, рискуя всем своим здоровьем. Мы ну, как бы развозили гуманитарную помощь людям, оказывали вывоз людей из Дебальцева, вывоз детей так же само, как было. В тот период как раз самая активная фаза военных действий происходила. Мы я оставался ночевать, мы ночевали в кабинете совместно с Юхановым. продолжались от нескольких часов до круглосуток. То есть по 24 часа Дебальцева боевики расстрелялись с установок ГРАД. Что могу сказать? Что? Говорит, какой же подвиг он совершил? Можно говорить, а был ли подвиг? А подвиг, конечно, был. Это и вывезенные дети. Не было ни связи, не было никаких либо возможностей организовать сбор. И поэтому, как только непосредственно с самим участием Юханова, подчиненных, это люди, которые сотрудники обходили ночью детей, взрослых, указывали им точку время сбора, и на следующий день дети собирались, и таким образом мы их вывозили. Так, таким же образом мы вывозили и обыкновенных жителей города Дебальц. То есть нельзя сказать, что мы приехали, крикнули, и все люди собрались, и мы их взяли и вывезли. Нет, этому предшествовала большая работа. Работа по убеждению выезде людей за пределы этой горячей точки. И благодаря его работе, работе подчиненных, которые не все там показали себя с хорошей стороны, нельзя сказать, что там все сотрудники милиции показали себя с очень хорошей стороны. Довольно большинство своем это людей, которые предали интересы. Кто-то переодевался, как в старые времена, в гражданскую одежду и покидал уже Дебальцев окруженный в гражданской одежде. В то время там как раз и вылезли все и хорошие, и плохие стороны нашего человечества. Привозили нам, помогали Евгений Георгиевич совместно с Абройским Василичем, договаривались за гуманитарную помощь. Лично проводили колонну с двух машин гуманитарной помощи на пункт МЧС для дальнейшей разгрузки и раздачи гуманитарной помощи. В этот период времени начался обстрел боевиков погум конвоя. Я с Юхановым Евгением Георгиевичем стоял возле туннеля, буквально туннель был у меня 10 метров сзади нас. В этот момент, когда начался обстрел, спецподразделения «Сокол», водителя, все гум конвоя, все по... выбегали с машин, положились под здание. Мы сидели в машине, и я Евгению Георгиевичу говорил, Ильич, может, давайте Маленький. заедем в туннель, чтобы мало ли что может быть в ходе обстрела. Он говорит, нет, не надо никуда двигаться, стой на месте. После конца обстрела никто не пострадал, Гум конвой был целый. И я помню, как сейчас слова Евгения Юрьевича, видишь, все целые, и мы с тобой целые, значит, над нами ангелы-хранители из-за нас молятся и переживают. на тот период времени, а уже ближе к периоду к окружения, все-таки функция сотрудников милиции расширились, и они стали как больше спасители, подразделение спасателей. То есть мы и милиция непосредственно, мы предоставляли туда, доставляли продукты питания. Для тех людей, которые в большей степени проводили время в тех подземных сооружениях, дабы не пострадать от взрывов, которые постоянно преследовали население. Это и установки дизель-генераторы, и продукты питания, это и хлеб, и доставка хлеба по магазинам. Даже были периоды времени, когда на моей машине развозили хлеб по тем подземным сооружениям, в которых находились люди. Это и сотрудники милиции непосредственно уже организовывали их Юхана, собирали трупы людей погибших, которые лежали в безобразном состоянии на улицах города. То есть фактически сотрудники милиции превратились там в людей, которые основная задача была оказывать помощь. 19 января 2015 года в 7.45 утра был обстрел города, центра города, центра и Черемушек. После чего не стало ни света, ни воды. Было повреждено на тот момент около 150 домов, за один, за один раз. Люди жили в подвалах, никто никуда не выходил, максимум кто куда выходил, это самые уже отчаянные выходили с, с подвала группами по 5-6 человек, выходили в магазины, в которых не было ничего, кроме воды, хлеб привозили, и то редко. Даже бывали случаи, что э, даже в горисполкоме, в бомбоубежище, когда привез э, Абросик Вячеслав Васильевич хлеб э, и еще гуманитарную помощь, э, люди просто, они готовы были э, разорвать, убить друг друга за этот кусочек хлеба. Это было очень дико в наше время, в 21, в 21 веке, смотреть, что за кусок хлеба люди могут убить друг друга. Кольцо вокруг Дебальцева замкнулось. Ну, как бы события эти известны. Мы проехали мимо уже российских подразделений, которые развертывались в районе Логвинова. Вот. Ну, я так понимаю, наверное, команды им не было работать на уничтожение, потому что еще и военнослужащие, и нам навстречу, и там за нами несколько автомобилей ехало, и они как бы проехали успешно военнослужащие российские они были с опознавательными знаками украинской армии то есть желтый скотч там флаги были на технике украинские но как уже потом мы поняли что это были российские войска ну то есть с целью маскировки были украинские различия на них мобильная связь практически не работала ну как бы а надо должно было быть понимание что все-таки происходит ну и как бы весь день Поехали, он показывал, где кто находится, налаживали контакты. Потом ну, начался сильный обстрел. Мы вернулись и дали команду всем вернуться уже в городе, потому что город подвергся сильнейшему обстрелу. Ну, как бы до вечера находились, потом организовали, понимали, что уже, как в предыдущие дни, там не получится выехать из города, во-первых. Во-вторых, э переживали очень за ребят, которые на трассе остались. Периодически ему удавалось дозвониться, они говорили, что живы, где, где находятся. Как бы определились с ними, что, чтобы они никуда не дергались и дождались темноты. Вот. Вечером организовали питание, как бы организовали э, несение службы по охране здания. Мы смотрели там на них, как, как можно, когда нет ни света, ни, ни газа, ни воды, ни отопления. Были сильнейшие морозы тогда. Вот люди работают, как бы постоянные обстрелы непосредственно всю ночь провели. Очень сильно да, работала артиллерия, как бы, ну, мы впервые столкнулись. Потом опять же такой мандраж, он инструктирует, говорит, не меньше 100 километров, колеса сейчас будто осколками попробиваем, не останавливаться. Только так можно проскочить. В нем ни разу не дрогнуло ни скула, ничего. Он все время был впереди всех, и поэтому все шли как бы за ним. Любую, любую судьбу человека он принимал буквально как свою. Он раздал большей части города свой мобиль, номер мобильного телефона. Ему звонили в любое время. Последние, можно сказать, преддни перед окружением граждан на улицах вообще уже практически не было. Было, уже доходило до того, что в 16.00 вечера город был полностью пустой никого вообще не было. Шабростин с Василием Федоровичем ездили в Дебальцево уже на тот момент. Были там сильнейшие обстрелы, они непосредственно попали под обстрел. Мы поехали непосредственно с той целью, чтобы наградить сотрудников, то есть наградным оружием, но ну, а Евгений Егорович получил звание полковника. Ему были вручены в этот день погоны. 8 февраля 2015 года я позвонил своему начальнику Ихану Евгению Георгиевичу, поздравить его с тем, что он получил полковника милиции. Он был сильно рад, что ему приехали вручать сам замминистра. Ему это было очень сильно приятно. И он сообщил мне тогда, что он еще был рад еще от одной новости, то что у него младший сын Назар в первый раз пошел. И он, я чувствовал через телефон, что он со слезами на глазах, он говорил, что как плохо, что я не увидел этот момент, когда мой сын первый раз пошел. Для него это было очень в один день две радостные новости. Девятого еще. Вечером, помню, Юханов сам сварил, разошли костер, и котелок у них был такой большой, и он для всех сварил суп, по-моему, то есть там из того, что было, там, крупы, такое, понаходили, ну, у, кого, у кого что осталось, там, в кабинетах, там, на тот момент, из пайков, и Юханов сам, я, ну, все говорят, он очень хорошо, кстати, умел готовить, и он говорит, я сам приготовлю. Мы там только разожгли, и он все там по своему вкусу. Когда мы готовили, там мины ложились уже недалеко от город дела, и, ну Практически мы оставили, потом заходили в укрытие, потом надо же помешать. Вот раз вышли на улицу, помешали, ну буквально там 100-200 метров были несколько легло мин с миномета. Вот, туда как бы мы приготавливали, Соответственно, точно так же и поели по, -по, по очереди, там, ну, уже занесли внутрь, там, где более безопасно. Мы приехали с совещания, со штаба. Подъехали к городделу, Евгений Георгиевич остановился возле городдела, говорит, вы идите подогрейте чайник, а я, говорит, съезжу. Прошло 30-40 минут, как бы понимаете, что он должен быть, его нет, нет, нет. И потом только уже начали переживать, где-то часа два, наверное, прошло. Позвонили бойцы, знакомые со 128-й бригады, уже начала сереть. И говорят о том, что нашли труп в Бушлате на, на обочине трассы. Ну, это уже за городом, сердце уже сразу ёкнуло. Хоть и, ну, мы понимали, он, что это милицейский камуфлированный башлат, но ну, кто это может быть? Мы в тот вечер мы хотели вместе с Артемом выехать, для того, чтобы сразу забрать труп. Но у нас не получилось в связи с интенсивным обстрелом. Нельзя было головы поднять. Мы часа, на два пролежали в снегу. Даже не смогли вокруг крыть, а доползти уже до позднего вечера. Ну, как бы понятно, уже никто ночью не поедет, по темноте нет понимания. И артобстрел продолжался там до глубокой ночи. Пока нас не было, уже Вячеславу Васильевичу доложили, что мы тоже погибли с Небабой, потому что мы уехали, там началась перестрелка. Как раз в нашем направлении мы, кстати, этого момента не слышали, ну из-за артобстрела, а из городила было слышно, что в нашем направлении были там автоматная перестрелка, то есть бой шел автоматный. Ну как бы потом нас тоже час-два нет, связи нет, ну, как бы решили, что мы погибли уже, доложили, вот уже договорились с нацгвардией там и наши трупы ехать искать. Вот. Ну, когда вернулись, были удивлены. И только на следующий день мы опять же взяли бронетехнику на бронетехнике доехали до места. Я так привык к этому человеку, как, как к родному. И я не мог поверить в эти слова. О том, что когда мне в 3 часа ночи позвонили и сказали, что Евгений Георгиевич жи... умер, его убили. Мне не верилось еще очень-очень долгий период времени, пока его тело не доставили в город Артемовск. И я не зашел в морг со слов очевидцев, он был расстрелян в ходе наступления боевиков уже чеченцев. Когда они вошли в Дебальцево, Юханов передвигался на автомашине, потому что машина была расстреляна. осталось двое маленьких детей. Дочь и маленький сын. Сыну сейчас, наверное, чуть больше года. Не работа, он был очень веселым. Ой, к семье. Семья у него всегда была на первом месте. Говорит, говорит о работе, о работе говорит. Да, потом Евгений Юрьевич, да хватит уже. Ну, как Назар, как Ева. И все. Человек меняется, глаза загораются, он вообще с воодушевлением начинает рассказывать о своих детках, а потом ты мне баки забиваешь? Давай вернемся к работе. Это порядочный семьянин. Это который человек, который переживал за свою семью, за своих детей. Я неоднократно пытался и предлагал ему выехать с Дебальца на некоторое время. Но он говорит, нет, тут же тот коллектив, который я создал. Один из немногих, кто верит, верил в победу.